Юрий Бердан. Дорогие друзья, разрешите маленькое предисловие. Вот, судя по соцсетям, которые мы читаем, вот в начале этой войны среди россиян, я имею в виду адекватных, все понимающих, нормальных людей, образовалось две тенденции, два тренда. Ну, под одной крышей, которая называется вина. Значит, одни говорят, мы эту власть ненавидим, мы пытаемся с ней бороться, нас бьют, нас сажают. Но что мы можем делать? Мы не виноваты, мы ничего не можем делать. Другая часть говорит, на нас лежит такая метафизическая, глубинная вина за то, что да, мы ничего не можем сделать, но это в нашей стране. И мы, нас мало, очень мало, но мы позволили этой власти жить, избираться. Мы позволили, что она вот чудовищные вещи вытворяет. И даже сегодня один из нас, сказал, шутка горькая, конечно, шутка, но горькая. Я был в 10 метрах от Путина, и он ушел живым. Я чувствую свою вину, даже это. За то, что голод, мор, война, жгли города, не брали пленных. 5000 лет живет вина, как клещ в моих библейских генах. Не я боржи в вине топил, не ел, не пил, кремень порода, стирая в лагерную пыль двуличных псов врагов народа. В оконном раку шли на фронт, глядит июль, декабрьский стыло. Не я шеренги ру юных рот на мины гнал, чего ж мне стыдно? Не я нажал на кнопку пуст, секунда, и каширка вспыхнет. Не ждал, когда подлодка Курск с судьбой смирится и затихнет. Не я. И разве я дал приказ бесстрастно, как на тренировке пустить ту ночь убойный газ? Родят еще зал на Дубровке, пройдет пролет моста, летит в упор, мих и метан взорвется штольни. Не я велел палить в упор из танков по бесланской школе, не гадил, с мразью не дружил, не унижал, не предал, точно там не был, в этот день не жил. Причем тут я, чего ж мне тошно, сквозь камнепад вдоль гор гнилья, истоку путь крут и неровен, то тысяч раз еще не я. Какая разница, виновен. У нас в семье беда, беда, беда. Убили мужа вурдалаки, орки, ни лычки, ни петлички, ни следа с его защитной летней гимнастерки. Он был большой романтик и добряк, не мог обидеть ни жука, ни кошку. У нас был с ним такой красивый брат, он так любил меня и нашу крошку. В поселке Май сирень, трава в росе, разносит ветер, пластики, огурки. И каждый день выходит на шоссе старушка-мать в линялой ветхой куртке. Волшебным был последний наш рассвет. Рубиновое солнце над рябиной. Вернись живой, перекрестила вслед, благословила ради нас, любимый. Я по ночам молюсь и слезы лью. За что, за что? Ответа нет от Бога, а он хотел лишь прокормить семью, с другой стране срубив бабла немного, а он троих всего-то положил, когда такой бардак, что трое эти, один совсем сопляк, другой мужик, в кармане фотка, женщина и дети, а третья баба, та из местных фей. Попала под его ока случайно, с нее прислал мне плащ, как бы трофей, красивый, красный, с лейбом Made in China, прислал еще коляску, вдруг рожу, а если нет, в хозяйстве пригодится. Вот подрастет дочурка, расскажу, каким у нас был папка, пусть гордится, пусть знает, где живут ее враги, в Америке, в Израиле, Европе. Поставлю крест на горке у реки, и будьте вы все прокляты, укропы. Спасибо. Спасибо.
Ну и последнее, это ну, совершенно глубоко личное, почти интимное. А ну, тут все, тут и война, и страна. Надеюсь, это будет понятно. Мой красивый, мой хищный, мой раненый зверь распластался на карте, как гопник в плацкарте. То, что родиной звал я когда-то, теперь место, где был рожден, native country. Ее правда вранье, ее шик и рванье, деготь с медом, коктейли с поэтами быдла. О, как сладостно, горько любил я ее, и как яростно ненавидел. Крюк в подвале, в коросте коричневый сток, нашей смерти винить просим всех, точка, подпись, айсберг, дом, коченелым лицом на восток. Дверь к двери, стриптиз-бар, мор и хоспис. Передернем затвор, ошалевший матрос. Табуны по весне, но вседлает Монголия. Время X, поколение G, передоз. Ни рождения, ни смерти. Агония. Бабы в проруби звонко полощут белье. Плачут сны по несбыточным кленам Парижа. О, как корестно я обожаю ее. И как сладостно ненавижу.